Привет, всем привет! Сегодня мы будем играть в Факин Лайф. Да. И завтра 7-й день, как я получу 1000 авакоинс. Да, это для меня радость, но зачем радоваться? Если у кого-то вообще по 18 000, извините за шелушание, если оно было. Сегодня мы попытаемся накопить на комплект. Вот это. Сейчас я вам его скажу. С вами. Это громко. Так, сейчас найду. Вот, либо на вот этот вот комплект, либо на вот этот. Ну, наверное, скорее всего, накоплю на вот этот вот. Потому что он мне больше нравится. Потому что здесь есть машина за 2000 авакоинс. Зачем ее покупать? Так, ну как вы видите, у меня вот сколько авакоинса. И сколько осталось до 6-го уровня. Ой, а вот. Так, выходим и давайте. Меня пригласил енотик. Она моя подружка. Нет, я не буду лайк. Так, давайте, наверное. Так, давайте зайдемте. Так, господи, ездить. О, что это? Ой. Короче, куда-то я нажала. Я сама не понимала, куда нажала. Ладно. Так, давайте извините за шуршание. Если, конечно, у вас оно было слышно. Извините. Если вы слышите посторонние звуки, извиняюсь сразу. Извиняюсь сразу. Ребята, я где-то... Да, я недавно себе купила анимацию. Сегодня, кстати. Да, я сегодня купила анимацию. Так и зачем я сюда пришла? Вот скажи мне, пожалуйста. Скажите мне, пожалуйста, зачем я сюда пришла? Я хочу сюда, ребята. А куда? А как? Ребята, пойдемте туда. Сейчас я до туда найду то место и покажу вам. Ребята, короче, я не стала находить то место. Мне сказали где-то найти кучу снега. Вот. Это куча снега? Нет. Кажется, или это снежки? Это снежки. Да, это снежки. Этот предмет используется. Блин, я хочу сюда. Так, давайте посмотрим, что он будет делать. Угу. Так, давайте попробуем найти кучу снега. Я хочу сделать снеговика или друга. У нас попадает, господи, у меня лагает. Так, ребята, а где вот? Собрать снег, давайте соберем снег. Господи, как-то это странно выглядит. Я собрала снег, и он мне исчез. Ладно. Давайте еще поищем снега. Вот. Еще один снег. Его, походу, уже собрали. Я не могу его собрать. Жалько. О, давайте кинем снег. Кинуть снег. Что? Ладно. Кстати, у нас какой-то шарик появился. Кстати, вы видите? У нас как шарик появился. Вот он. А где шарик? Смотрите, там какой-то О. Так, что это такое?
Ладно, сейчас я пособираю маленечко снега и вернусь к вам. Ребята, короче, не поняла, как это сделать. Я просто то выкидывала шарики, то собирала шарики. Вот как мальчик сделал вот такого вот снеговичка. Я тоже хочу сделать такого снеговичка. Ой, я же в летнем костюме. Сейчас переоденусь и... Сейчас переоденусь в зимнюю одежду и продолжу видео. Продолжу. Вот хотя бы чуть-чуть по-зимнему оделась, конечно, без шапочки, но это тоже нормально. Так, давайте спросим у кого-нибудь, давайте у вот этой вот девочки спросим, как сделать снеговика. Как сделать снеговика? Как сделать снеговика? О! Она, наверное, так. Давайте пойдемте к этой девочке. Ну, может, она знает. Давайте вот этому мальчику, может, он, наоборот, знает, как сделать снеговика. Или к этой девочке. Ладно, давайте к этой девочке. Как сделать снеговика? Ну, наверное, не поняла мой вопрос. Ладно, сейчас я у кого-нибудь попробую поспрашивать, как сделать снеговика. И все-таки... Короче, я поспрашивала у всех, так и никто мне не сказал. Сейчас попробую додуматься сама, как сделать снеговика. Девочка, ты мне мешаешь. Да, девочка мне мешает, ладно. Сейчас попробую догадаться сама, как сделать снеговика, и вам покажу, как это делается. Короче, ребята, я никак поняла, как это сделать, и нечаянно вышла из той локации. Да, я как обычно. Да, если что, я сейчас играю в слайм, одновременно записываю видео. Вообще классно. Ладно, играем в слайм в баночку. И будем записывать дальше видео. Сейчас вернусь к вам. Все, давайте, наверное, пойдем на какую-нибудь локацию зимнюю. Извините. Так, зимняя ярмарка вот, наверное, сюда и завтра. Так что заходим сюда. Сейчас я запишу это видео и буду играть со слаймом. Да, завтра я... вот, да, мы сюда заходили. Ну, этого снеговика. Сейчас вот смотрим. Давайте посмотрим, как сделать... О, господи. Давайте посмотрим, как эта девочка делает. Опять извините, давайте я сделаю фоточку. Здесь очень красиво. Можно вот вместо вот этой или вот здесь. Или вот так вот. Нет, мне больше вот это нравится. Так, давайте сделаем вот так вот. Тут эту девочку закроем. И все. Так, сохранить на устройство. Фото сохранено. Так, все. Так. Ой. Так, давайте возьмем какой-нибудь танец. Стань. На-на-на-на-на, асая. Ну, ой, нет. Нет, выходим. Все, анимация. Ой, господи, что я делаю? Интересно, как делать, собирать снег. Давайте собираем снег. Ладно, потом я О, смотрите, там оленёвки. Короче, пойдемте брать билет на вот этот вот. Я хочу на поезд этот. О, господи, что с этой девочкой? О, девочка. Ой, конечно, я на девочку. Ой, ладно, все. Давайте, я читала просто сообщение. Так, купить билет на поездку. Отправляйтесь в поезд. Всего за 2 вакуинса. Хотите купить билет? Ну хорошо, 2 вакуинса, это как-то мало. Все, я купила билет. Ой, о господи. Я так буду просто кататься 3 минуты.
надо? Ну, хотя бы надо сделать фоточку, что я еду как-то. Ой, здесь даже фото сделать нельзя, блинский. Я так буду кататься 2 минуты. Блин, это не нравится мне. Я не хочу. Нет. Ладно, я к вам вернусь, когда останется несколько секунд поездки. Все, ребята, осталось несколько секунд поездки, вы сами видите. Так, спасибо за поездку на поезд. Возвращайтесь скоро. Я прокаталась просто тупо 3 минуты. Да, я прокаталась просто 3 минуты. За 2 вагона, но это нормально. Я хочу спросить у девочки, как сделать снеговичка. Так, сейчас я у нее спрошу и вернусь. Так, я спросила у этой девочки, как сделать снеговика сейчас. Так, я спросила у этой девочки, она сейчас пишет. Анфиса, вот я у нее спросила, как сделать снеговика. Сейчас. Короче, я ребят спросила, и эта девочка ушла от меня. Да, она почему-то ушла. Так, сейчас прочитаю. Жди, он разрушится потом. Берешь снег и нажимаешь на снеговика. Там выскочит, построить снеговоки. И все. Так снег надо приносить 4 раза. А где сломанный этот снеговик? Давайте, ну ладно, так, девочка здесь, ой. Здесь девочка в одном купальнике стоит. О, господи, ну это нельзя показывать. Потупный бань, пожалуйста. Ну, мне эта девочка очень хорошо подсказала. Сейчас я дождусь, пока этот снеговик развалится. И, кстати, извините, то, что я так быстро. Да, когда было 11 минут или 10 минут, извините, то, что я так бы часто останавливала. Просто мне надо было. Все, ждем. Уже развалился. А как? Кинуть снег. Все, ребята. Все. Так, сейчас. О, господи. Так, берем вот этот вот снежочек. Ладно, хотя бы девочка взяла. Я одела хотя бы шортики. Так, построить снеговика. Так, я сделала. Сейчас будем делать с ним фоточку. Фоточку. Мне эта девочка очень сильно помогла. Так, я, по-моему, уже приношу 3-й раз. Все, так, это 4-й. Сейчас я сделаю 4-й раз. Извините, опять за шуршание. Да. Пожалуйста, повернись туда. Так, строим снеговичка. Ой, а где я? Может, еще нужно? Ладно, давайте попробуем. Ого, как там много людей. Офигеть. Так, извините, что лагает. Так, еще строим снеговичка. О, снеговичочек. Давайте станем рядом со снеговиком. Сделаем фото. Сидеть. Так, давайте. Я бы хотела бы на фоне елочки сделать вот так вот. Как-то. Опять извиняюсь за шуршание. Господи, сколько раз говорю извиняюсь за шуршание. Так, давайте как-нибудь встану я. Ой, господи, не разбирай. Вот, все, давайте вот так вот сфотаемся. О, господи, я повернуться не могу. Костя. Вот так вот. Все, делаем фоточку. Все, сохраняем на телефон. Ну, и прощай, снеговичок.
Я сделала с ним фото, поэтому все. Завтра мне должны уже дать 1000 коинцев. Так, давайте. За 1 авакоинс давайте. Мне не жалко 1 авакоинс. Так, да, ой, я опять 2 минуты. Нет, что-то не хочется, извините. Вы точно хотите выйти из поездки? Вам придется купить другой билет для новой поездки. Хорошо, я хочу выйти. Но мне так и не вернули мой 1 авакоинс. Обидно. Мне так и не вернули 1 мой авакоин. Обидно. Ну ладно, не будем расстраиваться. Конечно, это видео получилось коротким, и я не выполнила свое обещание, которое должна была сделать. Накопить на комплект. Полина-малина. Отойди, пожалуйста, Полина-малина. На этом все. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.